Давай, хорошая это разминка и стойки отработаем. Давай направо побежали. Давай. Бегом марш. Последний соревнование, Майкопе, с собой я раз, 58 килограмм. Футурнир Азамат, Палатау уже так мышцалар, сбой, кот мышцалар, сбоя. По баллам, досрочно по баллам как-то всероссийский турнир. А всегда воля готовится мышцы дать, соревновать, форум мышцы раз, того гля. Дик форумер, дик готовится рядом. Ну, хая хре подготовишь. 3 месяца подготовка. А панкратион аерис или ММА аерис? Панкратион. А первый раз лучше валяется, стоит соревнование. Вац, только летал с ним соревнование. Панкратион. Я 2-3 года занимаюсь тоже. А ты что кажешь, ра, Азамат, духания соревнование? Духания. 30 соревнований, 20 что-нибудь. А с Игорь, что важно, но хоть Игорь халагает соревнование, мучахания. Игорь важно соревнование. Первенство России, Иркутский. Первый аларс. По боях. Ханс Хамилхан уже соревнование, когда результаты развью. Ой. Язу. А в общем, я сейчас Азамат цель малая, вид спорта. Первенство мира я. Целикс. А профессиональный бой уже без МБА. После 18 лет профессионально рвусь. Я выступал в России, потом выступил неделю назад на Майкопе, Панкратион. В России провел 4 боя, выиграл 4 боя, соперники были очень хорошими. В Майкопе я провел 2 боя, в втором бою проиграл. Расскажи, Хазмагомед, про первенство России, где ты выступал, вообще как ты готовился к этому турниру, насколько для тебя важный турнир? Мы готовились очень хорошо. Чемпионат России для меня очень важный, очень соревнование. Вот что ты можешь сказать про своих соперников, 4 соперников? Какой соперник был самый сложный?
самым сложным соперником был финальный бой. Дагестанец он был. Хороший, подготовленный соперник. Выиграли 2 балла, по-моему, отрыв. Хазмагомед, расскажи про предстоящие соревнования, где ты должен в ближайшее время выступить, в какой форме ты находишься сегодня? Через месяц начки и все организации. Мы готовимся, нормально готовимся. Все. То есть это профессиональные бои или любительские бои? По-моему, любительский, полупрофессиональный. Левая рука прямая. Отсюда раз, задняя нога в корпус. Вернули ногу и бьем типом. Тип бьем сюда, в корпус сразу же. Раз, middle kick. Вернули, стали в стойку и прямой ногой в корпус. Это еще. Ударили, задняя нога, вернули в стойку и бьем типом. Гулик халей. Когда бьете, поднимаете ногу, колено вверх поднимаем и передней ногой, прямой ногой бьем в корпус. Отсюда, вот сюда, толкаем соперника. И Пельгич пальцы на себя смотрит и бьем подушкой ног. Поняли? Халебя билаш, сюда бьем. Шарят, стойка, раз, оп, удар, только вернулись и сразу туда контратаку делаем дальше. Точнее, продолжаем атаку. Цу нога санцу контратаки шхули, окус. Матти, отцу контратаки шхули, оп, останавливаем. Соперника останавливаем. Как раз навстречу бьем в корпус. Дыхалку можно пробить. Переднюю часть, там, селезенку, печень. Ну, узел вашего, тем более. Давай, работай. Вот, Ишкизгяна, вот вам. Ишкизгяна. Дикчак и Генас тоже. Во. Да. Отлично. Ехай, ворсол. Верни обратно, верни ногу. Гулик халей ус. Гулик халея. Гулик халей. Сколько халей лоха. Гулик на себя, колено поднимаешь на себя. Тем самым нога уже вот сюда уходит, видишь. Ты уже ханис без выпрямляешь ногу. А уз снизу, когда ты снизу сюда бьешь, локоть поставить крейцу, а он локоть кэти. Хаши, вот сами опять как бы отсюда снизу вверх не бьют. Аккуратно отсюда вот туда бьют. Как раз пробиваем. До конца локоть хата лгят. Как раз локоть ваш дать. Вот дыхалку хорошо может бить. Навстречу ту школе, тем более. Вот сюда. Селезенку ласки. Давай. Дистанцию возьми. Не толкай. Не толкай. О, Гандула, Дикер. 2, 3, отлично. С 22 по 24 в городе Иркутск проходил первенство России по панкратиону. На данном турнире мы выставили, с нашего зала выставили 5 человек. Из них 2 стали чемпионами первенства России. 1 стал третьим призером первенства России. 2, к сожалению, проиграли. 1 во втором бою подвернул чуть ногу, травму получил. Из-за этого не смог продолжить бой, пришлось сняться. И за 3 место не мог нормально восстановиться, также проиграл. Ну, могли еще лучший результат сделать. А так, в принципе, на первенство России 2 чемпиона и 1 призовое место, 1 призовое место. Это, мне кажется, хороший результат. Не только для нашего зала, но и для республики в целом. Ребята, вот те ребята, которые выиграли, это Фаргиев Хазмагомед. Он выступал в возрасте 16-17 лет. Весовой категории 63 килограмма. Проделал 4 боя,
Очень хорошие конкурентные бои были, хорошие ребята были. Достойно выступил, выиграл. И также чемпионом стал Евлоев Азамат. Тоже сделал 4 боя. В финале с ним был спортсмен из Республики Татарстан, с Казани. 4-кратный чемпион первенства России. Очень хороший парнишка. В этом бою Азамат также за счет своих волевых, таких волевых качеств, за счет характера выиграл этот бой. По концу раунда он пробил печень и нокаутировал своего соперника. Костоев, третьим стал Костоев Магомед. Также очень хорошо выступил. С ним он проиграл бойцу с Иркутска, спортсмену с Иркутска. Мог выиграть, в принципе, мог выиграть. Так и хорошо шел, но из-за такой неопытности, скажем так, допустил маленькую ошибку, проиграл ему. В Утешиловках выиграл 2 боя и за 3-е место выиграл спортсмена из города Москвы. В принципе, доволен ребятами. Могли бы еще лучший результат показать, могли бы. Надеюсь, на следующий год, в следующем году еще лучше подготовиться и сделать еще лучший результат. Также у нас не получилось, в принципе, вывести еще больше спортсменов. У нас на отборе на чемпионате первенства СКФО отобралось больше ребят. У меня в зале есть много талантливых ребят, хороших ребят, которые пашут, тренируются, которые могут показать хороший результат. Из-за финансовых возможностей, из-за того, что денег нету, у них не получается выезжать. Те ребята, которые выехали, они выехали за счет своих родителей. Хотел поблагодарить тех родителей, которые всячески помогают им развиваться в этом направлении, в направлении спорта. Поблагодарить их, сказать им огромную благодарность, спасибо. Если не вовлекать ни в залы, ни какие-то там учебные центры, скажем так, да, если их не вовлекать, то куда они пойдут? Куда пойдут? Они останутся на улице, соответственно, будет наркомания, соответственно, будет все остальное. Ребята останутся безграмотными, не будут, вот как говорится, в здоровом теле здоровый дух. Вот, соответственно, если у тебя нет здорового тела, у тебя и духа не будет. Задней ногой middle kick отсюда, вот сюда возвращаемся, и правой прямой, и с передней ноги бьем middle kick корпуса. Развиваем свою атаку, поставили, раз, два, возвращались, били тип, да? Тип били. Сейчас вернулись, бьем правой прямой, отсюда правый, и задней, передней ногой middle kick корпус бьем. Поняли? Еще раз. Отсюда раз, два, вернулись, стали в стойку, только встали, полностью встали на ноги, не надо там секунды, 2, 3, 4, только встали, отсюда сразу же взрываемся с правой рукой, задней рукой и передней ногой бьем в корпус. Поняли? Давай. Можно, можно так, отсюда после раз, два, вернулись, ударили правой рукой, можно отсюда вернуться с разножки. Отсюда ударить сразу же с подшагом, с коротким подшагом, разворачивая свою ступню, с коротким подшагом ударить. Можно также отсюда после правой руки сделать разножку и ударить задней ногой, передней ногой. То есть, поняли? Давай. И так делаем. Тату би, тати игра, мать тату чич. Раз, а вот стойка, а я 3. Ерби тату, справа би, ух ты. Тату, с халюшки ми чич тух. О, вот, хайл тебя, уза хавал язык, все, хаи, заново хаи.
Прямой. Прямой бей до тух. Низ бей до тух. Раз, два, три, четыре. Тяга sayıl. Запомните, Гош. Раз, два, три, четыре. Hayır lan. Раз, два, три, нет, четыре. Ну, кузы, ну. До тух, биби, у кузы. У кузы до тух. У кузы, прямой. Бибы, матки, ребята. Правый бибы, прямой. Хитрый, вот. Все, давай, ходите, тягаться. Ай, мы сейчас туга, азуху еще раз. У кузы до тух, я умею, прямой от тух. Давай. Халили, Киргиш. Раз, два, а вот столько их. Три, четыре. Вот так и работает. Да. Да, вот то, разножки. Без разножки, просто с подшагом ног тоже. Оп, сюда, не видно ее. О, сейчас я с разножки сделаю. Да, дыкё. Я выступал в российском турнире, и у меня там было 5 боев. Адам, расскажи про свои бои. Какой бой был самый сложный и вообще, как у тебя сложились бои? Предпоследний бой был самый сложный. Я этом бою сделал рычаг. Сделал боевой и победил. И выиграл досрочно, да? Да. Вот финальный бой, как у тебя сложился финальный бой? Хабаром победили. Какой у тебя счет был? 8-4. И по итогу ты стал первым, да? Да. И выиграл вот эту медаль, да? А вот расскажи, как ты готовился к этому турниру, Адам? Сколько ты времени провел на подготовку? 4 дня. Ты за 4 дня подготовился? Да. Вот ты доволен своим результатом? Да. Адам, расскажи, сколько лет ты вообще занимаешься в этом зале и были у тебя еще турниры? У меня было еще 2 турнира. И на них я тоже получил первые места. А сколько лет ты занимаешься? 2 года. Смотри, Адам, в общем говорить, какая у тебя цель именно в ММА? Что? Какая у тебя цель в ММА? Быть чемпионом. Смотри, ты пока выступаешь по любителям, а хочешь перейти в профессионала? Да. И в какой лиге хочешь выступать? UFC, ACA или Fight Night? UFC. То есть твоя цель выступать в UFC и стать чемпионом, да? Да. Левая рука всегда работает. Это в голову, в корпус, вольно работаем. И задняя нога. Работаем всегда. Левая рука, задняя нога. Можно задней ногой бить. Лоу-кики, мидл-кики, хай-кики. Все удары ногой, типы, с разворота в корпус, ушира. Все удары можно бить. Плюс рука работает. Масхан и левый, когда масхан двигаться. Масхан, у левого, когда дистанцию атёж. И ту уже маркби, да колош. Закрываетесь ударом сюда, или же сюда, или же отсюда с разворота в корпус. Все вот эти удары работают. Аккуратно, вольно, условно вольно работаем. 50-60% работаем. Чисто на челноке поработаем, на тычках работаем. Работаем полностью, голова, корпус, все работают, поняли? На тычках аккуратно работаем. Руки держим. Это не значит, если только левая работает, правая должна где-то там валяться. Правой рукой корпус держим, защиту держим. Рука на месте всегда, поняли? Давай, начали, приготовились. На челноке, проваливай, на челноке, костой то же самое. Аккуратно, это на челноке больше. Боку, хаби, нормально. Задняя нога, передняя рука, задняя нога, Костоев. Вот, раз. Вот так вот, вот, тип, отлично. Вот, тип, буду. О, Костоев, дикермен. Çoğu dikbar.
Также с 21 по 22 у нас в городе Майкоп проходил всероссийский турнир по панкратиону. Туда с нашего клуба выехало 13 спортсменов. Из них 6 стали чемпионами, 2 стали третьими и 2 вторыми призерами. Тем самым наша команда Республики Ингушетии, заняла 2-е общекомандное место. Первыми стали Республика Осетия, 2-ми Республика Ингушетия и 3-ми Чеченская Республика. Но если сравнить соотношение спортсменов, приехавших с Республики Осетия и нашей республики сравнить, у нас с республики выехало 18 спортсменов. 18 спортсменов, из них 13 первых, 3 вторых и 3 третьих мест. А с Республики Осетии было 48 спортсменов. Если сравнить соотношение, и Кабардино-Балкарачаево-Черкесии было около 50 участников. Также Чеченская Республика была очень хорошая такая комплектованная команда. Но тем не менее у нас по качеству наша республика показала отличный результат. Также у нас в этом году, например, с нашего зала, именно связано с финансами, есть парнишка Ахриев Беслан. Он выиграл чемпионат первенства республики по панкратиону, выиграл первенство СКФО по панкратиону. Также выиграл первенство ММА по ММА первенство республики. Также выиграл первенство СКФО по ММА. Это единственный спортсмен с нашей республики, поехавший на СКФО. Точнее, команда поехала, и один из них, единственный он, стал первым. И первенство России по ММА России должно было быть в Омске. У нас не получилось поехать, так как не было денег. И, соответственно, это в Омске не близко, там и билет стоит под 40 тысяч рублей, плюс проживание, плюс пропитание. И у родителей не получилось финансовых этих возможностей. За счет этого нам пришлось остаться дома. А человек весь год оттренировался, готовился, выиграл 2 республики по ММА, выиграл также 2 турнира СКФО. СКФО у нас по ММА было в Шали. Туда приехали все спортсмены с Республики Дагестан. Были все спортсмены Чеченской Республики, также спортсмены Северной Осетии Аляни. Всех их мы прошли, стали первыми. Также ММА СКФО было в Нальчике. Туда также приехали и дагестанская команда, и чеченская, и осетинская команда. Все хорошие ребята, которые ездят на первенство России и делают хороший результат. Также мы там стали первыми, но из-за денег мы остались дома. Соответственно, потеряли год. Передняя нога работает. Отсюда внутренние лоу-кики, все мидл-кики, опять типы. Все эти удары работаем. Рука правая, опять левая не опускаем. Мучачо, не опускаем руку, руку держим на месте. Масцхан, передняя рука здесь. Опять левой рукой дергаем, Масцхан дергает соперника, отсюда работаем. Оттягивайся, провалили соперника, он бьет, провалили и отсюда бейте, контратаку делайте. Застраиваться, муди. Легко, опять 50-60%, легко. Больше на точках, на передвижении, на обманные действия, на челноке работайте, провалите соперника, их весь. Духа, Боби, давай. Правая рука и левая нога, давай. Давай, приготовились. Потихоньку, Боби, потихоньку. Да, на точках, Боби. Вот и что. Да, паргат, Боби, Антас, ей. 60%, Антас, 50%. Стучокиш, Антас, стучокиш. Вот что, шинес, Боби, как златый, Миржаев. Амагитыш. Вот, декер, мало, глубоко, отлично. Боби.